Камин заправился, насос перестал жужжать. На левом столбике мы видим полностью заполненный синий цвет. Это обозначает, что у нас в камине полный бак. Отключаем питание, отключаем быстросъемное соединение. Убираем в сторону насос, убираем в сторону топлива. Вот, перед тем, как разжечь камин, нужно убрать топливо. Нужно посмотреть, чтобы в камин не попадали никакие горючие материалы, какие-то предметы. Это могут быть шторы там, и так далее, что угодно. Вот, когда вы убедились, что на горелке, на камине нет никаких посторонних предметов, мы можем запустить камин. Это можно сделать через сенсорный дисплей и запустить уже процесс разогрева. Также это можно сделать через мобильное приложение. Сейчас покажу, как это все делается.